Так, сегодня мы здесь в Париже по поводу недавнего события выдачи убийцы чеченца Зелимхана Хангашвили, киллера Красикова и других российских агентов спецслужб в России, напротив, и обвиняли их так называемых либералов российских. Но сегодня с нами вот наши украинские друзья тоже участвуют на манифестации. Мы, естественно, возмущены тем, что так называемые либералы призывают, только что выйдя из-за стенок Путина, призывают к тому, чтобы прекратили санкции против России, чтобы разделяли Путина и Россию, хотя на самом деле сегодня это неразделимо. И также призывают к тому, чтобы Украина села за стол переговоров, в то время, когда территория Украины оккупирована, 20% территории Украины оккупирована. И мы сегодня здесь собрались, чтобы выразить наш протест. Кощунственно также то, что семью Зелимхана Хангашвили не известили о том, что собираются выдать убийцу ихнего отца семейства. На самом деле это нарушение права этой семьи, права на правосудие. Если убийца был осужден на пожизненный срок, без ведома этой семьи, без их разрешения, они не имели права выдавать его. Но здесь очевидно, что чеченская кровь становится конвертируемой валютой для мировой политики. И мы призываем, чтобы в следующий раз без ведома чеченцев подобное не происходило. Чеченцы должны стать субъектом международных отношений и должны отвечать сами за себя. И также вопрос Украины должен решаться только при разрешении самих украинцев. Если сегодня украинцы не согласны с оккупацией своей территории, не может быть никакой речи о том, чтобы сесть за стол переговоров и остановить войну. Украина – суверенная страна, которая будет бороться за целостность своей страны. Чеченцы будут бороться за деоккупацию своей страны и восстановление своей государственности. Можете что-нибудь сказать? Дорогие мои чеченцы друзья, я просто узнала, что будет видно, просто прибежала, потому что у нас одна боль, у нас сосед Россия. Это не сосед, это просто какое-то наказание, это какое-то неформирование, потому что у нас 300 лет Украины нет спокойной жизни от России. То есть это оккупация, это вот политика, это ужасная колониальная политика. То есть сначала они забирают территорию, забирают школы, культуру, учителей. Значит, вся интеллигенция сразу отправляется в Сибирь. Приходят русские учителя, преподаватели, русские попы с крестами, в которых автоматы, подрясы, и начинается вот эта вот большая русская культура, она делает из людей не людей. Вот и у нас одна боль. Мы должны как-нибудь сохранить себя в этой войне, ужасной вашей войне, нашей войне, и защитить свою страну, защищать своих детей, будущее, потому что будущее, каждая страна должна быть суверенная, свободная и выбирать свой путь, который она желает. Вот часто мы слышим, как они пойдут воевать, потому что в Украине было что-то не так, что-то не нравится. Это наша страна, это ваша страна, делаем, как нам нравится. А Россия должна быть за большой колючей проволокой, еще за известкой. Все, что я могу сказать. Слава Чечне, слава Украине. Героям слава. Героям слава, и с нами Бог, все будет хорошо. Спасибо. Согласен с тем, что нужно закрыть колючей проволокой, пока не научатся вести себя в цивилизованном мире. Да. Suite aux échanges entre l'Occident et la Russie, la communauté tchétchène est indignée. L'Allemagne a vendu Vadim Krasikov. Donc l'Allemagne a rendu Vadim Krasikov, le tueur du commandant tchétchène Zelimkhan Khangashvili, qui s'est battu pour l'indépendance de la Tchétchénie, à la Russie, sans même informer la famille donc, de Khangashvili. Aucun prisonnier tchétchène n'a été libéré alors que les prisons russes sont pleines de Tchétchènes, dont la seule faute, entre guillemets, est de s'être battus pour leur indépendance. Par exemple, les prisonniers tchétchènes Saïd Mohamed Djoumaïr, Zarema Moussaïeva auraient pu être échangés. De plus, les opposants russes qui ont été libérés comme Vladimir Karamurza et Ilya Yashin ont demandé d'arrêter les sanctions contre la Russie et d'engager des négociations entre la Russie et l'Ukraine, alors que des territoires ukrainiens sont occupés. Les Ukrainiens et les Tchétchènes savaient déjà qu'ils ne pouvaient pas s'attendre à grand chose de la part des opposants russes. Le sang tchétchène est devenu une monnaie d'échange dans la politique internationale. Les Tchétchènes doivent être consultés sur les questions qui les concernent et pour cela, ils doivent devenir un sujet du droit international.
вопросы.